на которых издеваются, которых пытают и этим этими людьми спасением занимаются только либо частные лица, либо волонтеры, такие, которые сейчас здесь стоят перед вами. К сожалению, у нас нет спланированной, системной государственной политики по спасению этих заложников, по реабилитации, по получению информации о том, что сейчас происходит. Люди освобождаются, приезжают в никуда опустошенные, они не видят поддержки. Мы в конце нашего

Привет. Потихонечку. Ну сейчас да, если что-то срочно, скажи. Ага. Ну давай после обеда я буду в этом

площади используют огромное количество. Людей берут на улицах просто так, не он берут. Это, они рассказывают, что это комендантский час, но на самом деле много историй. когда просто люди вышли на улицу и пропадают. Этих людей потом через неделю, через две, через три, они на, находят в подвалах, а. Ситуация такая, что заложников, сказать невозможно можем сказать, у меня в списке около 80 человек, ну, тех, которые мы знаем, мы знаем, с которыми мы общаемся. Но по отзывам тех людей, которые выходили, это сотни, это несколько сотен людей, которые находятся в Не говоря уже о том, что в каждой нет, в Донецке, огромное количество. Это большая проблема, поэтому нужно говорить. Эти люди выходят, они боятся, принципе, они прячутся, они не знают, кому верить. Потому что нет у нас правительства, которому мы могли доверять. Правительство не включает в проблемы. Нет у нас... Когда? У нас на Донбассе очень сложно. Поэтому мы хотим верить. Мы хотим верить в правительство. Мы хотим общаться. Мы хотим здесь, в Киеве, общаться с правительством. Там наши люди тоже ждут ответов. И мы просим президента, просим, просим всех включиться в наши проблемы. Пожалуйста, отзовитесь. Я повторюсь, в последние дни каждый день в Луганске проживает под десятки людей, десятки украинских граждан, возможно, аполитичных, возможно, слишком равнодушных людей, которые были в определенное время слишком равнодушны, слишком беспечные, которые надеялись, что все как-то э, сложится само собой. Это украинские граждане, которые э, платили налоги, справедливо рассчитывали, что э, наше государство э, защитит их, милиция и СБУ защитит их от внутреннего врага, а армия, служба, в частности, защитит от внешнего врага. Но э, этого не произошло. Милиция СБУ допустила закладываться административных зданий, допустила э, то, что э, террористы оказались хорошо вооружены. Э, пограничники не смогли защитить э, нас от того, что на территории Луганской и Донецкой областей оказалось огромное количество наемников, огромное количество оружия, в том числе тяжелой техники, сокосочного оружия. И теперь э, странным образом получается так, что э, людей, которые э, ежедневно гибнут под обстрелами, называют предателями. Именно на них перекладывается вина за э, действия э, чиновников и политиков, которые э, подогревали сначала, допустили и э, продолжают подогревать э, эту трагедию. Надо заметить, что многие из тех людей, которые виновны в этой трагедии, не только не понесли наказание, а сейчас на фоне всего происходящего продолжают успешно вести свой бизнес, продолжают строить разные концепт продолжают получать государственные подряды, чувствуют себя прекрасно, заседают в Верховной раде, принимают законы в интересах якобы всех украинцев. А Очень да. обидно и больно, что государство э, ну, отворачивается город. и не признает проблем жителей Луганской и Донецкой области. А где ты будешь? Как уже э, сказал город. Аня, как уже сказал Андрей, э, да. э, э, Доза, да. не ведется никакая внятная политика по поводу заложников, по поводу людей, которых удерживают, испытают, убивают, к сожалению. Террористы. Э, непонятно, каким образом э, мы... Родственники заложников, знакомые, друзья, Мы можем обратиться в государственную структуру и какую помощь могут получить родственники, знакомые заложников. Нет никакой обратной связи. Надо отметить, что это сотни людей. Сейчас вот только в известных общественным организациям и инициативам заложников около 500 человек. О судьбах э, еще сотен людей мы просто не знаем. О том, что они находятся там. Переселенцы. Огромное количество. Более 100 тысяч человек э, были вынуждены уехать из э, мест, где проводится антитеррористическая операция. Из мест, э, из территорий, которые контролируются террористами, где устроен... Э, Политический террор, террор, где царит э, криминальный произвол. Более 100 тысяч людей и подавляющее большинство э, беженцев получают помощь, к сожалению, не от украинского государства, а от общественных организаций и инициатив. От нас с вами, от неравнодушных граждан. И э, внятной политики по этому поводу от государства до сих пор нет. Нет статуса э, переселенцев с Востока, нет социальных гарантий. Э, не хватает э, мест э, для переселения. А, пострадавшие, жертвы быта, раненые, иногда не могут получить э, государственную помощь от украинского государства. Мы хотим, чтобы обо всех этих проблемах услышали. Мы хотим, чтобы э, ответственность э, не перекладывалась на тех, кто сейчас страдает и гибнет в э, Если мы э, и дальше э, будем продолжать э, стоять на таких позициях, то никакой диалог, никакое примирение, э, никакое единство страны не будет. хотелось бы добавить, что трагедия Луганска – это трагедия всей Украины. Люди, которые на сегодняшний день проживают в зоне АТО, АТО, они Российской операции, на сегодняшний день оказались без поддержки. Они такие же украинцы, как все мы. Поэтому они на сегодняшний день как требуют нашей поддержки. Кстати, пожалуйста, Татьяна Середа, журналист из Да, пожалуйста. А вы Константин Левский, правозащитный центр «Постов», инициатива «Восток-СОС». Я должен вам сказать, у меня опять равно поможет, я должен вам сказать, что вы не созерцатели, даже вот все, кто передо мной сейчас стоит и микрофона делает. Вы не свидетели, вы такие же заложники, как и вся Украина. Понимаете? У нас сегодня средства массовой информации преподносятся как достижение нынешнего руководства страны Украины, имеется в виду что объявили, что в зоне 40-километровой, где погибли 80 детей, больше стрелять не будут. А я прошу, чтобы не стреляли в живых детей Донбасса, луганских детей, донецких детей, славянских детей, трамоторских детей, станично-луганских детей. Я сам с Донбасса, но я 20 лет живу здесь, в Украине. И я призываю всех вас стать со мной и вместе со мной идти призывать нынешнее руководство. Иначе то, что прекратить стрелять, дать команду в зоне, где погибли 80 детей, и стрелять в абсолютно живых детей, я расценивать буду как паранойя. Понимаете? Слава Украине! Меня зовут Юрий. Для Запада этого достаточно. Я бы хотела тоже добавить. Я не являюсь луганчанкой, не являюсь дончанкой, являюсь кумчанкой, но также сегодня вышла поддержать людей, которые гибнут ежедневно. Как в заложниках оказался как Крым, в заложниках Российской Федерации, так и Донбасс, который сейчас находится под обстрелами. Я бы хотела попросить журналистов здесь чаще задавать вопросы нашим государственным структурам. Например, что делают они, когда видят, что люди вышли из заложников? Опрашивает ли их СБУ, как вы думаете? Для того, чтобы узнать, кто еще находится в подвалах. Сколько этих людей? В какие здания нельзя стрелять? В какие здания содержатся эти люди? Кто эти люди, которые их там удерживают, какое оружие они имеют? Возможно, люди, которые находятся месяц в плену, слышали какие-то разговоры, знают о дальнейших планах. Нет, ничего этого нашу власть, к сожалению, почему-то не интересует. Люди, которые приезжают сюда. Мы помогаем им, как инициатива Востоксос, составлять заявление. А службы безопасности говорят, что форма заявления не совсем правильная, и, в принципе, надо что-то переписать, что-то надо переделать. А, к сожалению, люди, которые сейчас возвращаются в Славянск, в Краматорск, они вынуждены самостоятельно восстанавливать свои а, дома. Никого не интересует, что происходило. Не работают следственные группы. В принципе, расследовать преступления со стороны Российской Федерации, со стороны террористов, никто в этой стране почему-то не собирается. А соответственно, восстанавливать наши права людей, которые вынуждены были покинуть свои дома. У нас в инициативе есть даже какая-то небольшая шутка, в которой а, при не политике современной государства, то в Луганчане это люди, которые делятся на а, два типа, те, которые были в заложниках или те, которые будут в заложниках, поскольку никаких других шансов у этих людей сейчас нет. А, кто-то туда попадает, потому что он украинский активист, кто-то туда попадает, потому что он а, владеет бизнесом и так решает вопросы конкуренции. Кто-то туда попадает, потому что у него красивая машина. Вы Знаете, давно хотелось иметь красивую черную машину, и ее сейчас можно просто при помощи автомата отобрать. А кто-то попадает туда, потому что надо рыть, копы, проверять, заминирована ли территория. И таким образом гибнут там сотни людей. И мы просто не, не, не имеем права это не замечать. Мы понимаем, что... Нас, крымчан, дали без боя э, сначала. И в этом тоже можно сказать, что мы, крымчане, сами виноваты. А потом э, можно сказать, что Донбасс сам виноват. Я думаю, что если бы сейчас э, напали там, на Львовскую область, то тоже бы сказали, не такие уж они и украинцы, в принципе. И польских слов у них много. И город, в общем-то, не украинцы строили. Может, они и не такие правильные. Мы, конечно, всегда дистанцируемся от этих людей. Мы знаем поименно истории людей из Небесной Сотни. Мы гордимся тем, что кто-то из нас был с ними знаком. А вот истории людей, гибнущих на Донбассе, никого не интересует. Не интересуют их даже имена и кто эти люди. Возможно, они просто попадают иногда в сводку новостей, как 13 погибших, 12 погибших, 15. Вот. И я бы очень хотела, чтобы такое обращение, например, от президента с чувством как бы солидарности было по поводу и луганчан, и гончан, а не только по поводу погибших людей в Боинге. Шановний Петро Олексійович, кожен день терористи з гармати мінометів в Луганську розстрілюють десятки мирних українців. Згідно зі звітом організації з безпеки і співробітництва в Європі, опублікованого 19 липня, в Луганській області з початку літа загинуло 250 мирних жителів. Ще 850 постраждали. Реальне число жертв серед мирного населення перевищує ці цифри. Обласний центр методично стирає з лися землі, озброєні до зубів, іноземні диверсанти, і їх найманці у підвалах і питочних заручниках у терористичних організацій містяться сотні патріотів і простих громадян, видленням яких з полону сьогодні займаються лише приватні особи і волонтерські організації. І з кожним ден, з кожним днем Луганчан стануть останні надії на порятунок. У цей час у державі реалізується інформаційна політика, спрямована на замовчування масштабів трагедії. Українське суспільство впроваджений стереотип про поголовну підтримку луганчанами сепаратистів, що як кричущою брехне. По суті, жителі міста опинилися в заручниках у терористів і зрадників з числа місцевої еліти. Ми просимо вас, Петро Олексійович, надати моральну підтримку тим, хто сьогодні намагається вижити під обстрілами і сподіваємося на швидке звільнення міста силами АТО. Ми просимо вас вшанувати пам'ять загиблих. І оголосити загальну національний траур. Ми вимагаємо організувати системну роботу держави щодо звільнення заручників, говорити правду про події у Луганській та Донецькій областях, не замовчувати реальну кількість жертв. Серед військових і мирного населення не розповідати про перемоги, яких немає, провести об'єктивне розслідування і притягнути до відповідальності винних у збройних захопленнях адміністративних будівель, цивільних і військових об'єктів серед продажних силовиків і представників так званої місцевої еліти, розробити і прийняти ефективний закон про захист прав внутрішньо переміщених осіб, організувати системну підтримку біженцям. Сподіваємося на вашу допомогу. Луганськ це Україна. Вообще всем, прошу, во всех присутствующих подписать наше обращение. Давайте.